А ну, экспертные диванчики. Чаяк. Старая шпаклевка. Хорошо прогрунтованные стены. Клей 39. А ну, эксперт, отпадет или не отпадет? Охуенный вечерок, вялюсь на кровати. Вдруг неожиданно раздался звонок в моей хате. Открываю дверь, передо мной стоит соседка. Дим, может забежишь, починишь мне розетку? Ну а ёптать хули, я не обломался. Захватил отвертку, этажом выше. Так что с вас подписка, лайк и пиздюлина. Всем мира и добра. Друзей.